идет запись. Мы, тем не менее, тем временем продолжаем, уже, наверное, заканчиваем Bullet Bourbon. Открылась интересная особенность, когда бутылка нагревается, ну и, собственно, сам напиток становится теплее, чем комнатная температура, он начинает приобретать какие-то новые оттенки. Становится вкуснее, ярче, насыщеннее, не такой резкий, если кому-то он вначале кажется резким. Вообще все дистилляты, вот, которые имеют какой-то свой собственный запах, там, цвет, вкус, скажем так, последние третьи бутылки открываются по-другому. Да. Уже постояли, они насыщаются, да, воздухом. Да, да. Но сейчас действительно, вот, ну, то есть, вот, было пару рюмок холодных, и сейчас вот костра нагрелась, когда сам по-другому заиграла. Поэтому кто будет пробовать, без льда обязательно. Непременно без льда. Кстати, заметил в новом фильме Тарантино «Однажды в Голливуде» неприятную такую особенность. Не знаю, с чем это связано. Там один из героев пьет виски Хеннесси за льдом. Виски Хеннесси? Коньяк Хеннесси. Извиняюсь. Про виски, по-моему. Вот если кто-то пьет коньяк, не надо его пить со льдом, не надо пить его охлажденным, он пьется комнатной температуры. И без кетчупа. И без кетчупа. Бомба. Прям вот очень-очень-очень. Баланс другой. Да. Поэтому даже если он будет теплый, будет даже лучше, чем если бы он был холодный. Гораздо лучше. Поливает дождь опять. Да. Мы сидим, я под тентом, Макс тоже. Вокруг идет дождь. Не сильный, так моросит, но Холодный, неприятный. не сказать, чтобы это было приятно, да. Пугает больше не это, а то, что завтра придется плыть, скорее всего, по дождю. А вот наши эти жрецы погодные, да, синоптики, как они сами себя называют,
Вот мы целый месяц смотрели, мы знали, что будет вот этот период, когда у нас будет сплав, да, уже давно, ну как минимум месяц, может даже чуть больше. Собственно, эта неделя выделялась из всей московской погоды, прям Солнечная должна быть. солнечная, да. Жара 20 градусов. Да, поэтому мы сидим в теплых зимних шапках. Днем ты ходил в варежках, и еще в куртке, Да, днем сверху я на надевал толстовку. перчатки. Кстати, вечером потеплело. сильно. Такое вот у нас лето в Москве, в Подмосковье. Да, к вечеру потеплело, но условно. Ну да. Ну, было 12, стало где-то сейчас 17. 17. Да. Ну, И ровный постоянный ветер, оно не видно сейчас, потому что он не порывистый, да. Он все время тянет от реки, да. Небольшой примерно, метра 4 в секунду. да, и вот в таких мероприятиях более всего печально то, что ограничены во времени. Если бы это был там, скажем, месяц, можно было бы там сидеть и 2, и 3 дня на одном месте. Как обсуждать Сергей погоду. Ермаков. Как, скажем, Ермаков, да, кто не смотрел его, очень рекомендую. У него большие фанаты. Путешествует в одиночку по очень интересным местам. Может там, несколько недель сам в автономном путешествии. Несколько находиться. месяцев. Даже несколько месяцев. Да. Вот представьте, человек со всей поклажей, ну, даже может быть больше, чем у нас на двоих. Да. У него и печка своя, и палатка, в которой эта печка стоит, и да, достаточно все объемные вещи. Огромный костровой тент, большая палатка, да. Несколько тентов, Лодка, лодка, ну и плюс вот это всё ружье, барахло. припасы, да, на весь этот срок. И человек путешествует. Это очень, конечно, интересно за этим наблюдать. Нам до его уровня еще очень далеко. Вот. Но у него, вот, когда он едет в такие путешествия, есть запас времени, где он остановился, его застал дождь, он там может пережидать его сутки, двое, пока идет дождь, он сидит на одном месте. Потому что вот, когда дождь, такая погода, куда-то двигаться, это очень тяжело. Удовольствия нет никакого. И опасно. Ну, то есть, когда просто дождь, это одно, а когда гроза с молниями, а ты посреди реки и с алюминиевыми веслами, Да, это вот. совсем другое. Макс недавно тоже плыл, сплавлялся тут недалеко. Застала его непогода, как они плыли, он с товарищем плыл река Нара, и они плыли по реке, и в этот момент вокруг них они попали как раз, видимо, в эпицентр. Били молнии, в нескольких метрах от них ударила молния в дерево. Дерево почти загорелось. Оно такое ощущение, будто его тротилом начинили полностью весь ствол. Вот так. Это был конкретно взрыв. Это очень, И в радиусе 50 метров вся трава, ну не дымилась, а парила. Вот сразу туман так поднимался прям. это очень страшно и очень опасно. Вот, могла бы шарахнуть и по лодке. Могла бы, да. А мы, когда плыли, только-только проговорили это, может быть, куда-то там все-таки под куст причалим, да? И тут на. Теперь я прям очень сильно боюсь. Вот. Поэтому действительно это достаточно опасное мероприятие. Кинь вот этого табачка. Что ты говоришь? А, держи. Инсульт называется.
для интересующихся. Это Петерсон, старый Дублин. Алдаблин. Это с Латакии, да? Немножко, не сильно. Очень-очень. Женя с Латакии. Насыпь, да, дай подышать. Вот, ну, хоть мы и жалуемся, сидим, безусловно, даже вот это вот все потом вспоминается. А кто на что жалуется? Я Дождь и жалуюсь, дождь, а? что дождик не сидит. Но это же не так, как тогда. Когда мы плыли и попали в такой, прям, Да. можно сказать, мясорубку. А в прошлый раз мы плавали, ну, тоже этим же маршрутом. Вот, мы как раз попали под очень сильный дождь. Были Несколько часов. Несколько часов ночью вылезли. Почти Ну, темно было, да. глубоким вечером уже нашли место, где можно разбить лагерь. Под дождем его ставили, поставили. И оказалось, что рядом находится какой-то кемпинг. И всю ночь ездили мимо нас какие-то люди на автомобилях. То есть мы стали практически на каком-то перекрестке. Лесном. Лесном. Это тоже не очень хорошо. Вариантов не было, поэтому иногда бывает и так. Ну, когда это все происходит, это, конечно, сильно печалит, но потом вспоминается с интересом даже какие-то приятные воспоминания даже от таких вот ситуаций бывают. Ну, в целом-то место роскошное было. Просто, как говорят, там, святое место пусто не бывает. Но мы там Естественно, оно и влечет туда людей, да. Но там что-то происходило неладное все равно. Там не просто кемпинг, там, видимо, из каких-то ближайших поселений там где. да, какое-то движение там Да. было странное. Мутное, да. И мы переживали по этому поводу немножко. Но в итоге все тогда обошлось благополучно. Никого не пришлось закапывать. Да, и нас никто не захотел закапывать, как тогда. У нас даже лопаты с собой не было. А там песочек, в принципе. Уж тебе сходить в палатку приплыть. Ветра тут не видно. Да, не видно, потому что он постоянный и давит с одинаковой силой. И давит довольно Я мощно. вот Да. на этом ветру даже прикурить трубку не могу. Нормально. Ну, мастерство, как известно, даже не пропить. Тут мы стараемся. А я старался изо всех сил, как мог. Да. Так, у нас бутылка, это, у нас второй день пути, заканчивается бутылка бурбона, уже закончилась бутылка рома 0,7. Тогда погнали. Ну, типа запись пошла. Ага.
включения. Мы на том же месте, что и вчера. Куда не поплыли, даже сейчас идет дождь. Мы ждем все еще, когда он закончится. Вполне нам комфортно. Местами даже весело. Что может быть лучше, чем кругом костра посидеть, покурить, трубочку выпить, хорошего напитка, поговорить о разном. Хотелось бы, конечно, чтобы была хорошая погода, солнце. Завтра нам тоже обещают дождь. Снова мы. Ну, завтра мы придем при любых условиях. Да, мы поплывем завтра в любом случае, даже если будет апокалипсис. Особенно если. Что по времени мы уже исчерпали свой день. Запасной, страховочный. Сегодня дальше нам придется плыть в любых обстоятельствах, при любых условиях. Решили мы в ролике про путешествия, про политику не вставлять ничего, но сейчас про это поговорим, и возможно каким-нибудь отдельным сюжетом я это выложу. Будут, возможно, дополнительные материалы, режиссерская версия, приключения. Вчера мы немного говорили за митинги. Кстати, сегодня суббота, 17 число, и, как сказал интернет, планируются какие-то протестные движения в Москве. Мы надеемся, что все, кто хотел высказать свое недовольство, высказали его. Каждый получил этого мероприятия то, что ему хотелось получить. Люди удовлетворили свою потребность в участии в политическом процессе. Я не помню, на каком этапе мы вчера закончили это обсуждать. Батарейка села. Да, села батарейка. Когда она села, мы не успели заметить. Но в любом случае мы пришли к выводу, что эти все мероприятия, в том числе протестные митинги, какого-то хорошего, позитивного результата в целом для нашей страны вот в этих существующих условиях не дадут с теми людьми, которые, во-первых, призывают на эти митинги, а во-вторых, с теми, которые на них ходят. Ни те, ни другие не в состоянии реально что-то изменить. Единственное, негативно в отрицательную сторону это может качнуться. Но эти люди даже этого не понимают момента, и особенно того момента, что если оно действительно в эту сторону качнется, то их в первую очередь пустят под молотки. Ну, как мы уже сказали, их не очень жалко. Жалко тех людей, которым придется все это снова разгребать. А сегодня мы чуть хотели затронуть тему
про пожары в лесах, которые недавно происходили, может быть даже про самолет недавно севший в кукурузном поле. Как я уже посмотрел, наш друг, который ест сырые овощи и не ест мясо, уже сказал, что это была снова постановка. Это кто? Я не в теме. Это Вильгельм Варкентин, он же будильник, который Ну я что-то слышал у тебя на канале про такое, но никогда не заходил. он считает, что вообще все постановка. Все. Что взрывы в Магнитогорске это постановка, что даже крушение этого Боинга над Украиной, когда еще там была активная война, это постановка, что расстрел в Керчи постановка, Все понятно. падение самолета в Ростове 2 что ли года назад это постановка. Да, 2 или 3. Ну, все, что вот это происходит, ну, в том числе там и митинг делали, и вот эти задержания, все это, короче, постановка. Но этот самолет тоже постановка. Ну, то есть там актеры, это все не настоящие люди. Над этим уже соответствующие люди тоже посмеялись в интернете, сказали, что доколе, может уже как бы хватит, с этим пора завязывать. Употреблять легкие наркотики. Ну, понятно, что человек с этим никогда не завяжет добровольно. Тем более в условиях отсутствия принудительной психиатрической диспансеризации. Вот, а что касается, собственно, самого этого инцидента, вот, как мы сегодня узнали, пилотам была присуждена в качестве награды звание Героя России. Нас вызвало это недоумение, этот факт. Да. Ну, в целом, вообще, вот этот сам титул, он за последние годы сильно обесценился, видимо. Нет, он не то чтобы обесценивается. Я считаю, он обесценивается для настоящих героев. Ну, я об этом и говорю. Да. То есть, и его присуждают людям, которые, ну, по факту не совершают тех поступков, которые являются героизмом. Героизмом в нашем представлении это поступки являются, когда человек жертвует собой, какой-то самопожертвование, какие-то совершает действия, которые выходят за рамки обыденного поведения человека. Когда он, скажем, совершает что-то запредельное или что-то связанное с высоким риском, и делает это осознанно подвергает свою жизнь опасности. Да, он не думает о себе, Опасности. а думает о других там или да, вот такое. В этой ситуации, да, пилоты молодцы, тут как бы спора нет. То, что они сделали, ну, они сделали свою работу. Да, это супер классный пилот. 2 пилота, 3, сколько там. Они действительно молодцы, но в чем заключался именно героизм, не совсем понятно в этих обстоятельствах. Они так же, как спасали жизни Свои. пассажиров, они спасали точно так же и свои жизни. То есть они были в одной и той же лодке. У них не было этого выбора, делать это или не делать. Вот, и как мы считаем, такие вещи, как присуждение такого действительно высокого звания, они, ну, вот это звание как бы обесценивают в глазах, как уже сказали, там, действительно настоящих героев. Вот я слышал, космонавтам перестали давать Героя России. А это риск.
очень большой. Действительно. Вероятность не вернуться очень огромная. Тем более с нашими ракетами. Может быть одноразовая акция. Ну и достаточно много таких профессий, в которых люди действительно рискуют своей жизнью, спасая других людей. И делают этот выбор осознанно. Могли бы этого не делать, и в этом и заключается, по нашему мнению, героизм настоящий. Когда люди поставлены в рамки, либо ты выживешь, либо нет, и это является твоими профессиональными обязанностями, но ты не можешь отказаться от этого. Так совпало, так сложились обстоятельства. В данном конкретном случае непонятно, в чем именно заключается. Да, то есть если бы героизм. была у них там возможность покинуть самолет с парашютом, скажем так, у пилотов, да, этих, но ее нет. Они не могут из пассажирского самолета катапультироваться никак. Им надо его посадить. Смысл тогда? Где геройство? Да. Пилотаж, да, умение, да, там, профессионализм, да, там. Не больше. Если есть на эту тему какие-то мысли, пожалуйста, в комментариях. Если все это будет выложено, подписывайтесь, кто что думает по этому поводу. Вот. Что у нас было про горящие леса? Такая водная. Ну вот мне знакомцы тоже сбрасывали. Вот смотри там. Ну как обычно, да, там Путин жжет тайгу, там все такое. Чтобы замести какие-то следы каких-то преступлений, Да, как да, я да, понимаю. продаж, да, леса куда-то. Дайте. Да, хоть кому. Я в некоторой степени, ну, далеко, конечно, но немножко в теме про стоимость леса и про весь этот бизнес. То есть, как тебе сказать, вот есть смысл этим заниматься, когда ты там живешь. Там это твой семейный клан, скажем так, да, там твоя фирма, то есть и ты где-то там неподалеку. В принципе, жить будешь неплохо. Но только ты. Ну и те чиновники, местные чиновники, которые тебе разрешают это делать, тоже будут с этого Ну, иметь. все, кто в доле. Те, кто в доле, да, но это такой уровень, это там, я не знаю, это губернатор, лесник, там, Главное, хатовед. да, хатовед, да, егеря, все. Это, ну и, соответственно, те, кто там рабы, вот эти вот там с пилами ходят, сами пилят, да, и, ну, и автопарк, конечно, водители. И то они так совсем не в шоколаде, они, почему я сказал, они на зарплате и совсем на небольшой. Там, бизнес так никакой для того, чтобы там имелся этого, скажем так, человек, у которого есть там газ, нефть и все остальное. Это только проблемы и неприятности, не более. Ну, это бизнес на таком местном, локальном уровне, Да, в котором участвует не очень много локально, людей. очень, да. И опять пожаром, ты же видел, да, и ты часто тоже бываешь в лесах, лес после пожара. Это же видно всегда. То есть Да, люди низ просто... леса горел, верх леса горел. То есть это очевидно, что это горел лес и какой в нем был пожар. Это не уничтожить, это не квартира и не дом сгорело. Это, если это по вырубке, прошу. Ну и вот. Опять демонстрации. Про что мы говорили? Блин, опять какой-то там протест в Москве. Да, сегодня 16 число. Угу. Завтра мы плывем на лодке по Клязьме. Завтра будет... Даже костер знает, что завтра будет протест
Москве и в других крупных городах. А, еще не только в Москве. Ну, это же сказал, что в каких-то крупных городах, не знаю. Ну, нас интересует Москва. Кто сказал? Ну, это хрень из Якобы. Ютуба. А он откуда? С КПРФ или? Ну, с какого-то левого якобы движения. Ну, типа КПРФ за него подписывает. Ну, типа мы все представители левого движения, в том числе КПРФ, кто-то там еще. Давайте все пойдем на этот митинг, а там Мирный. само собой. Там нас опять будут сажать в автозаки. Ну, не нас, а вас. Ну, понятно, они же не поэтому. Сходите. И цели, как всегда, никакой нет. Цель, как всегда, Сломать, свергнуть, разрушить. цель, как всегда, Созидательная вещь. если патетику отбросить вот этого высказывания, этого призыва, я вот цели никакой не вижу. Давайте мы сделаем так, чтобы были какие-то честные выборы, чтобы на этих честных выборах, но они честные будут, если победят на них, соответственно, люди, которые нам нравятся. Если победят люди, которые нам не нравятся, это выборы нечестные. Ну, так этих движений большое количество. Правильно? Не знаю, сколько большое В любом количество, случае победит кто-то но они маргинальные. не из этих. Ну, то есть в любом случае, без разницы. Пусть он там убрать вообще оттуда вот этих единороссов, да, там, вот совсем. Никто не победил. Но победил кто-то из протестующих. Но с другого клана. Посчитают они это за выбор правильно. Это будут тоже, я думаю, нечестные выборы. Вот. То есть в любом раскладе. Да. Ну, самое интересное, о чем мы говорили, это что будет в концу. Допустим, хорошо, при самом благоприятном исходе победят хорошие люди. Попадут они в Мосгордуму. И начнут там Мосгор думать. И сразу резко со следующего дня они начнут решать проблемы обычных людей, простых. Вот именно этим они займутся. Они не займутся переделом собственности. Угу. Клево. Было бы. Ага. Ну и вот я так думаю, что те люди, которые так и пойдут на эти митинги, они именно так и думают, что вот именно так оно как бы и будет. Ну или должно быть. Или предполагается, что так было бы. Ну, они, видимо, какие-то знают примеры в истории, когда такое бывало. Я таких примеров не знаю, за исключением периода революционных изменений 16-17 года. Такого уже точно. А? Такого уже точно. Когда были люди, которые действительно были За людей, да. за людей. Там были особые люди. Ну да. Даже не так, даже не в этом дело, наверное. Люди хотели изменить существующий порядок вещей. Принципиально. У них и был. Так естественно, это была классовая борьба. Это А эти люди, которые эти хотят, нет, они здесь не изменений хотят в классах не будет. менять Они не ситуацию в подвинутся. целом. Они просто хотят оказаться в этой ситуации у власти. Классом выше хотят оказаться. И чем есть. И все. Больше ничего. Они даже
декларируют какую-то смену вот этой политической и экономической парадигмы. Говорят, вот мы хотим сделать, чтобы было по-другому. А как по-другому, они сами даже не представляют. Мы за все хорошее против всего плохого. И если в сухом остатке вычленить то, что они говорят, остается вот только это. Никакой реально существующей программы нет. Какого-то плана, какой-то идеи. Те люди, которые в 17 году подняли упавшую власть, у них была идея. Поэтому у них это и получилось тогда сделать. Они были мотивированы. Упавшее было все. Вообще, абсолютно все. Люди были мотивированы, у них была цель, у них были задачи. У них была самая главная идеологическая база. Плохая, хорошая, но она была. Они стояли на идеях марксизма, допустим. Те люди, которые сейчас говорят, давайте все поломаем, они ни на чем не стоят, им просто поломать хочется. Просто им не нравится то, что существует. Да, не нравится, многим не нравится, мне не нравится. Тебе не нравится. Всем не нравится, но просто взять и поломать. Но это мы уже видели. Ельцин уже брал и ломал. Это, Порошенко брал и ломал. Это будет. И рядом сбоку многие уже брали и ломали. В разы хуже, чем вот это вот все, что было. В разы. То есть, ну вот эти люди, которые вот хотят просто взять и поломать, они закончатся сразу, ну, в течение короткого времени, потому что они идиоты. А вот как людям остальным жить с этим всем, что получится потом, вот это вот самое обидное. Что опять придется за них расплюбывать, за вот этих вот ломателей. В Москву мы будем ехать через блокпосты. Ну, надеюсь, что их быстро всех погрузят в автозаки, развезут по нужным заведениям. И они подумают их над своим поведением, а потом они пойдут обратно в свои офисы. Ну, они только наберут очков всего лишь этими 15. Поднимут рейтинги. Возможно, да. Но это как я бы теперь, получается замкнутая я теперь ситуация. авторитет, я теперь была. Набьют татуху, там куполов и все, и скажут. Слушайте, меня я знаю как правильно. Я вот в основном про вот этих людей, которые там пойдут на этот митинг. Как бы идея вот в чем заключается. Если вы идете на этот митинг, на эти митинги, на вот эти протестные движения, должна быть цель поставлена, не просто прийти там выставлять свое недовольство. Ну, мне тяжело это все просто понять. Я считаю, вот туда кто, извини, перебью, пойдет. Вот. Мне кажется, ну, сразу не скажу, сколько типов, да, давай посчитаем. Вот там первые люди, которые пошли за бабло. Ну, есть Без такие. исключения они там будут. Пускай не все там, но в любом случае. Второе, подписантов там от партии, да, там внутренние там эти. Третье, люди, которые просто против, ну не недопонимают, да, там до конца ради чего они против. И за что они вот больше всего. Ну, таких будет много, я думаю, которые просто, не понимают. И четвертое, самые страшные. Это те, которые прекрасно понимают, за что. Кто это организовывает, ради чего. И для чего. Но их мало точно. Мне во всех вот таких вот движениях то, что непонятно, чисто для себя, я бы понимал, если бы люди шли туда с какой-то поставленной задачей, и люди были бы готовы идти до конца за свои идеи, которые декларируют. Но у людей ни идеи нет,
которую бы они могли ясно, четко высказать. И они, самое интересное, они не пойдут до конца за это. Так, опять же, а есть у тебя зажигалка? Что у меня закончилось, видимо. Что меня вот всегда удивляет вот в этих людях, ну не то что удивляет, а просто по себе, наверное, сужу. Всегда так я считал, что не надо начинать того, чего ты не можешь закончить. Твои зрители скажут, что тебе Путин приплатил. Хорошо бы было бы. Ты бы поделился? Я бы себе этот прикупил геликоптер. А, точно, да. Mavic Pro 2 Plus. Да? Угу. И плывешь на байдарке, он вокруг Хотя бы. летает, снимает, прицеливается. Потому что всегда буду сравнивать с теми революционерами настоящими, потому что люди были готовы пойти до конца за свои идеи, за свои убеждения. Когда ты купишь себе Mavic Pro, все поймут, откуда уже ты тогда не отмажешься. Что ты Хотелось бы, чтобы так и было. покажешь чек, да? Платежку из администрации. Эти люди, которые пойдут, они готовы прийти и покричать: мы против там, тирании и так далее. Но когда это действительно зайдет слишком далеко, они скажут: мы ни в чем не виноваты. Мы не про то сказали. Скакали. Да. Вот что самое обидное, потому что все потом включают заднюю. Ну да, сейчас в принципе это вам видно незалежно, как происходит. И опять же у меня впечатление, ну не впечатление, а такое мнение есть, что у нас, как бы это ни показывали в ютубах, настолько с ними жестко